Здравствуйте! В этом видео мы продемонстрируем точки аускультации сердца. Поможет нам в этом интерактивно-анатомический атлас пирогов. Будем демонстрировать радиотопографическую анатомию. Выслушивать будем клапаны сердца в их стандартной последовательности при подозрении на какую-то патологию. Для этого мы зайдем в модель, выберем мужчину, он у нас выбран. Далее голова, шея, грудь, позвоночник, живот и верхние конечности оставляем. Вот такая картина у нас получилась. Затем выберем клапаны сердца. Для этого мы временно отключим систему скелета и в поиске вводим на английском valve. Вот они появились, наши клапаны, и мы их выставляем в порядке последовательности выслушивания. Закрепляем булавкой. Клапан аорты. И последний клапан также отставляем в сторону. Затем снова возвращаем систему скелета. И далее выставляем органы по сегментам. Пятая точка, она пространственная, точка Боткина-Эрба. Мы ее чуть позже укажем. Затем мы добавим инструмент ручка, рисование на модели и изобразим на самой модели разными цветами точки выслушивания, уже привязанные к анатомическим ориентирам, межреберью, грудине и так далее. Вторая точка. Третья точка. Пятая точка. Первая точка. Четвертая точка. Затем добавляем кожный покров. Пятая точка у нас соответствует также выслушиванию митрального клапана с другой позиции. И мы поэтому его отдельно через добавить подпись привяжем к пятой точке. Точка Боткина Эрба. Добавим рисунок. Посмотрим на рисунке, как это выглядит. Так. И теперь сравним рисунок с тем, что у нас получилось. В целом визуально соответствует. Дальше мы этот рисунок можем пока убрать в сторону. Если захотим, мы быстро сможем в него вернуться всегда. Перейдем в режим среза и посмотрим на сами клапаны, которые выслушиваются. Для этого зайдем в срезы, корональный срез, приблизим модель. Здесь уже можно рассказывать, на уровне каких анатомических ориентиров ставятся точки. То есть, например, вот здесь второе межреберье, справа стык с рукояткой грудины. Здесь, соответственно, то же самое, только слева. Проходим вглубь, подсвечиваем первый наш митральный клапан, и мы его находим здесь. Вот так вот он у нас выглядит. Затем следующий клапан, клапан аорты. Вот он у нас здесь. Следующий клапан легочного ствола. Вот здесь его хорошо видно с этой позиции. Он будет выслушиваться третьим по счету. Четвертый клапан. Тоже хорошо видим. Ну, пятая точка, она отсылает нас снова к первому клапану, который мы смотрели, к митральному клапану. Вот. И можно также еще отдельно пройтись через режим выделения. Эти клапаны сначала выделить, потом показать, чтобы все эти клапаны у нас были более визуализированы. Сейчас границы. Вот. Те самые 4 клапана.
Спасибо за внимание. До свидания.